Эдуард Валерьянович, как вы оцениваете ситуацию с COVID-19 в стране? Ситуация с распространением коронавируса в стране остается стабильно сложной. Принятые в стране ограничительные меры улучшили показатели, значит, виден спад, но все равно ситуация остается сложной. Поступают больные в тяжелом состоянии уже из амбулаторного звена в наши лечебные учреждения. По состоянию на 19 августа в республике зарегистрировано 24 067 случаев заболевания новой коронавирусной инфекцией. К сожалению, 357 летальных случаев, выздоровело 19 408 человек. Значит, летальность в республике составила 1,5% от заболевших новой коронавирусной инфекцией. Общий прирост числа заболевших за 8 месяцев с 4 января по 19 августа составил 59,9%. На сегодняшний день в стационарах республики проходит лечение 234 пациента. Это которые стационарно находятся в лечебных учреждениях Республики Абхазия. Также вы прекрасно знаете, что 17 числа приехал военный мобильный госпиталь Министерства обороны Российской Федерации. Сегодня буквально за час до эфира я общался с руководителем этого госпиталя. На данный момент в лечебном учреждении военного госпиталя находится 21 пациент. И 2 пациента находятся из них в реанимационном отделении. Хотел бы еще отметить, что раньше, когда были другие у нас штаммы, в основном поступали к нам возрастные пациенты. Сейчас, последние несколько месяцев, поступают больные молодого возраста. И еще хотелось бы отметить, что заболевания у детишек тоже регистрируются, значит, в более большом количестве, более в тяжелой форме они проходят, к сожалению. Наши коллеги-врачи делают все необходимое для того, чтобы оказать достойное лечение. Хотелось бы отметить, что после введения ограничительных мер руководством страны мы отмечаем спад заболевания. Мы все прекрасно знаем, что у нас в республике, невзирая на сложную эпидобстановку, некоторые категории граждан проводили свадебные, как говорится, мероприятия, торжественные мероприятия. И, к сожалению, на ритуальных мероприятиях тоже скапливалось большое количество людей. И все это, в общем, сказывалось на росте заболевания. Поэтому вот те меры, которые сегодня приняты руководством страны, значит, привели к тому, что произошел незначительный, но спад заболевания. Это не говорит о том, что надо нам сегодня всем расслабляться. Еще раз хочу подчеркнуть, что вот эта вся ситуация с коронавирусной инфекцией, она очень нестабильная, поэтому может и привести и к росту заболевания, если мы, как говорится, граждане, не будем выполнять все рекомендации врачей и медицинского сообщества. Я в очередной раз еще обращаюсь. Это не просто слова, уважаемые граждане. Надо соблюдать рекомендации, которые говорит врачебное сообщество. Это очень важно. Благодаря этому мы можем разорвать цепочку заболевания и тем самым приостановить рост и нивелировать в будущем все показатели роста и заболеваемости. Это очень важно, когда все соблюдают меры, когда мы понимаем, что в семье, если человек знает, что он болеет, он не выходит, он, допустим, не посещает какие-то мероприятия, не ходит в те же, допустим, магазины, не ходит на работу и так далее. Он самодисциплинирован. Он знает, что он заболел, и он получает необходимое лечение. Также члены семьи должны все это прекрасно понимать и быть изолированными. В этой ситуации адекватно все воспринимать. Так как человек, который контактирует, он выходит, он может с большой вероятностью заразить окружающих. Поэтому просьба, это очень важно. Многие люди не осознают, во сколько обходится государству лечение COVID-19. Цифры можете назвать? Лечение одного пациента в условиях амбулаторного звена, когда он приходит и получает лечение, это одна ситуация. Когда он стационарно лежит, он получает лечение в стационаре, и когда он лежит в стационаре на условиях реанимационного отделения, это совершенно разные цифры. Поэтому мы знаем, насколько дорогие препараты такие, как Актемра и Артлегия, поэтому цифры очень серьезные. Я вот просто бы, наверное, хотел бы к этому вопросу вернуться, более широко его как бы раскрыть, и просто чтобы наши граждане понимали. Начнем с Гудаутского ковидного госпиталя, который у нас на 240 койко-мест. С начала пандемии по 19 августа 2021 года выдано лекарственных препаратов, медицинских изделий, лабораторных реагентов и расходных материалов на сумму 178 миллионов 800 тысяч рублей.
том числе Артлегия 360 упаковок на сумму 18 миллионов 433 рубля. Актемра 69 упаковок на сумму 4 миллиона 68 тысяч рублей. Вот за последние 10 дней выдано лекарственных препаратов на сумму 6 миллионов 832 тысячи рублей. В том числе Артлегия 18 упаковок на сумму 871 200 рублей. Выданный дополнительный концентратор 10-литровый в количестве 8 штук на сумму 760 тысяч рублей. Маски лицевые дыхательные 9 штук на сумму 227 тысяч рублей. Это что касательно Гудаутского ковидного госпиталя. Также вот сейчас вам хочу предоставить информацию по инфекционной больнице города Сухум. С начала пандемии, с 1 марта 2020 года по 19 августа 2021 года выдано лекарственных препаратов, медицинских изделий, лабораторных реагентов и расходных материалов на сумму 37 миллионов 832 тысячи 923 рубля. В том числе Артлегия 219 упаковок на сумму 11 миллионов 333 рубля и Актемра 24 упаковки на сумму 1 миллион 349 тысяч рублей. Также за последние 10 дней выдано на сумму 2 миллиона 136 тысяч рублей, в том числе Артлегия 3 упаковки на сумму 145 тысяч рублей, концентратор кислородный 2 штуки на сумму 190 тысяч рублей, также маски дыхательные на 69 тысяч рублей. Также могу предоставить информацию по Гагрскому району. С начала пандемии выдано лекарственных препаратов на сумму 27 миллионов 715 тысяч рублей. А что касательно Тхварчалского района, такая сумма, как 6 миллионов 798 тысяч рублей. А Чемчирский район 12 миллионов 339 тысяч рублей. Вот что касательно поставок препаратов, там спрашивают Артлегия, Актемра. Вы все прекрасно знаете, что в Российской Федерации с этими препаратами тоже есть большие сложности, они в дефиците. То есть сегодня официально закупить эти препараты, такие как Актемра, Артлегия, они в дефектовке. Я просто объясняю, что это дефектовка. Это, ну, их нету в наличии, так купить их просто очень сложно. Поэтому мы ведем переговоры с российской стороной. Сегодня мы ждем поставку препарата Артлегия в количестве 50 упаковок на сумму 2 миллиона 145 тысяч рублей. Это будет первая партия. Через несколько дней мы также просим Российскую Федерацию вот ту сумму, заявку на то количество Артлегии, которые мы попросили, они единоразово не могут дать. Они дают нам частично партиями по 50 штук. Это тоже большая работа, которая была проведена на протяжении долгого времени. Также хочу сказать, вот, допустим, за неделю с 13 августа по 19 августа сего года на борьбу с ковид потрачено 28 миллионов 200 тысяч 820 рублей. За весь период пандемии потрачено более 475 миллионов рублей. Это как бы в общих цифрах. Я хочу сказать общественности, что есть уважаемые наши граждане, которые помогают нам, приходят в Минздрав, обращаются постоянно на связи, звонят и помогают нам, но не хотят афишировать свои имена. Мы, конечно, все эти данные фиксируем, у нас есть перечень, как говорится, их добрых дел. Поэтому придет время, мы, наверное, тоже это все озвучим. Есть люди, которые и водой занимаются, есть люди, которые бытовую химию дают, есть просто люди, которые дают финансовые средства на покупку того или иного препарата. Есть у нас такие добрые люди, которые приходят сюда в Минздрав, там, допустим, армянская община, которая принесла 600 тысяч рублей. Мы вот сейчас будем отчитываться перед ними за то, что мы там купили, расходники и так далее. Есть большое количество людей, которые холодильники они предоставляют, и кондиционеры они предоставляют, и предоставляют то другое необходимое, которое в условиях и наших климатических условий просто необходимо в наших лечебных учреждениях, за что им отдельное, как говорится, человеческое спасибо. Это люди действительно искренне помогают нашему народу и не хотят никаких там, допустим, пиар-акций. Это действительно присутствует. И просто сегодня, пользуясь, как говорится, вот этой площадкой, еще раз хочу выразить слова благодарности тем людям, которым не безразлична судьба нашего народа. Да, ради того, какая ситуация с кислородом. Очень такая тема достаточно сложная. Я хотел бы, чтобы просто у вас было понимание, как правительство занимается этим вопросом, насколько ведется контроль над этим вопросом. В круглосуточном режиме практически занимаемся этим вопросом.
Спасибо правительству, которое сегодня, благодаря тем людям, которые, находясь в Российской Федерации, занимаются поставками кислорода в Республику Абхазия. Вот, хочу вам дать информацию, что у нас большое количество кислорода потребляется нашими пациентами ввиду того, что эта болезнь, она очень кислородозависимая. Поэтому пациенты получают кислород. Ни одного дня, вернее, ни одной минуты не было у нас в республике, чтобы наши граждане не получали кислород или был бы какой-то дефицит, несмотря на те все сложные моменты, которые есть с покупкой этого кислорода в Российской Федерации. Вот буквально вчера вечером 8 тонн кислорода было завезено в Гудаутскую ЦРБ, перекачано будет наше хранилище. 24 тонны завтра вечером, сегодня уже Российской Федерации заправляется машина, она будет, этот груз кислорода будет доставлен. 8 тонн также будет еще перекачано в СФТИ для последующей перекачки в наши уже кислородные баллоны здесь на местах. Поэтому сегодня на совещании у президента эта тема тоже поднималась и эти вопросы озвучивались. В несколько раз повысилась цена кислорода в Российской Федерации, и достать его просто так же очень сложно. Хочу просто сказать, что, насколько я знаю, это вот информация о тех производителей и поставщиков кислорода. Значит, в Краснодарском крае только 9 субъектов Российской Федерации заправляются кислородом. Вы понимаете, какая нагрузка ложится на кислородные станции. Поэтому на сегодняшний день те сложности, которые они есть, они решаются незамедлительно. Также мы параллельно сами заправляем баллоны кислородные, держим на Гудаутском госпитале резерв. Вот вчера 180 баллонов мы заправили, и на сегодня они находятся в резерве в Гудаутском ковидном госпитале. Также мы все прекрасно понимаем, что в инфекционной больнице города Сухум, Тхварчал, Ачимчира, Гагра, тоже больные кислородозависимые, тоже получают кислород. Мы также обеспечиваем эти лечебные учреждения. Были сложности с кислородной станцией, которая находится в Сухуме, Новорайонская станция. Да. Приехали российские специалисты, которые практически в круглосуточном режиме пытались и наладили эту станцию, которая какое-то время не работала. Учитывая возраст оборудования, который там стоит, я думаю, что это 60-х, наверное, там, максимум 70-х годов прошлого века оборудование, которое стоит. Поэтому в этом направлении тоже работы не останавливались ни на секунду. Больные получают кислород, кислородные станции в Российской Федерации отгружают на данном этапе кислород. Ну, ведутся переговоры о последующих поставках. Хотя в несколько раз, в 3-4 раза подорожал кислород, правительство и руководство Абхазии не смотрит ни на какие цены, просто завозится кислород, сколько бы он ни стоил. В Гагрской ЦРБ ведется монтаж кислородных точек дополнительных, которые мы озвучивали в количестве 22 штук. Но те кислородные точки, которые были, они сегодня подключены, больные получают кислород. Эдуард Валерьянович, скажите, пожалуйста, насколько влияет отсутствие компьютерного томографа в Гудаутском ковидном госпитале на лечение пациентов? И как скоро решится вопрос с компьютерным томографом? Так произошло, что сейчас я не буду вдаваться в какие-то технические моменты, но произошло это техногенное, как говорится, авария или там другие составляющие. На данный момент компьютерный томограф не работает. Вот. И, конечно, это очень плохая составляющая для нас. У нас есть рентгеновский цифровой аппарат в Гудаутской больнице, благодаря которому мы делаем снимки. То есть пациенты получают необходимые исследования, да, в том объеме, которое возможно на сегодняшний день. Что касательно восстановления этого аппарата, по поручению президента Республики Абхазия несколько дней назад я связался с той компанией Foresight Medical, которая устанавливала компьютерное оборудование в Гудаутском ковидном госпитале. После переговоров компания Foresight Medical прислала мне коммерческое предложение. Вчера буквально. Значит, следующего характера. ООО Foresight Medical готова в кратчайшие сроки восстановить работоспособность компьютерного томографа в Гудаутском ковидном госпитале и принять его на годовое техническое обслуживание с гарантийным обязательством сроком на 1 год. Наши коммерческие предложения. Замена высоковольтной части КТ-сканера
в скобках замена рентгеновского излучателя включена, стоимость 3 миллиона 600 тысяч рублей. Значит, второе. Годовое ТО с гарантийными обязательствами с подключением модуля удаленного доступа, стоимость 800 тысяч рублей. Условия отплаты 100% предоплата, сроки в течение 10 календарных дней после поступления оплаты. Значит, хочу расшифровать, как говорится, вот это коммерческое предложение. Я так понимаю, что они готовы уже на следующей неделе приехать в Республику Абхазия, начать монтаж новой трубки и взять на себя все сервисные обязательства, гарантийные по обслуживанию этого компьютерного томографа. То есть в эти 800 тысяч рублей будет входить, как они написали, подключение модуля удаленного доступа. Что это значит? То есть если у нас будут дополнительные какие-то исследования, которые будут приводить к перегрузу трубки, или теплообменник будет перегреваться, или какие-то обстоятельства, которые будут усугублять работу этого компьютерного томографа, они дистанционно, находясь на своих рабочих местах, могут блокировать эту работу, чтобы он не пришел к сбою. Понимаете, да? Это очень важный момент. Я думаю, что сегодня я уже с ними пообщался, ждем от них договор. Договор будет с нашей стороны также изучен, чтобы все подводные камни мы исключили. И далее, я думаю, как только они приедут, мы доложим руководству о результатах. Эдуард Валерьянович, скажите, пожалуйста, на какой стадии переговоры для обеспечения Абхазии новой партии вакцин от коронавирусной инфекции в количестве 100 тысяч доз от Российской Федерации? Хочу вас информировать, что заявка на 100 тысяч доз российской вакцины лежит в Российской Федерации, заявка от Республики Абхазия. Мы получили 6,5 тысяч доз «Спутник Ви», гамма-ковид-2. Сделана вакцинация населению. Вторая партия, 5000 штук «Спутник Лайт», она также пришла в Республику Абхазия. Сегодня идет вакцинация населения. На сегодняшний день 1169 человек вакцинированы вакциной российской «Спутник Лайт». Вакцинация продолжается теми темпами, о которых мы раньше озвучивали. Идет запись в спокойном порядке по всем районам республики, где были пункты вакцинации в первом этапе, продолжаются мероприятия по вакцинации населения. Также по складу хранения вакцин хочу вас информировать, очень такой момент тоже, чтобы люди, просто наши граждане, знали. У нас часто происходят перебои с электричеством. Пункт хранения вакцин, склад, он защищен от этого перепада. Я объясню почему. У нас там стоит дизель-генератор. Даже если отключается свет в городе, в Сухум, автоматически переходит на дизель. Мы также запитались, склад хранения вакцин и лекарственных препаратов запитан от Кабинета министров. Дополнительная линия оттуда проведена на склад, и у нас трехсторонняя защита. Если в городе отключается свет, включается дизель автоматически из Кабинета министров, ну, имеется с администрацией президента, также у нас есть резервный уже дизель большой мощности, который стоял и стоит рядом с хранением вакцин. Люди, поверьте мне, приходят и там стоят, и чтобы не отключилось электричество, не дай бог, чтобы какой-то человеческий фактор и автоматика, не дай бог, не включится, все равно приходят и контролируют этот процесс. Хотелось бы узнать, к какому решению пришли в плане признания наших сертификатов о вакцинации. Вот этот вопрос по сертификатам, он неоднократно нами задавался российской стороной. Ждем ответа от российской стороны. Сегодня даже на совещании у президента этот вопрос мною тоже поднимался, чтобы этот сертификат был признан на территории Российской Федерации. Я уже и к президенту обратился, и к руководству, и к Кабмину, и к администрации президента по этому вопросу, потому что сейчас наступают такие времена, когда наши студенты едут на учебу, они вакцинированы, наши граждане, когда едут за пределы, кто в гости, кто в командировку, это очень важно. Мы же все понимаем, что у нас единственная российская вакцина, к которой мы прививаемся, это
спутник, другой вакцины иностранной у нас нет. У нас только российская вакцина, поэтому я думаю, тут дело какое-то, наверное, просто по времени. Этот вопрос будет решен. Сколько человек получило помощь от медиков Минобороны Российской Федерации? 17 числа вечером военный мобильный госпиталь Министерства обороны Российской Федерации прибыл в Республику Абхазия по приглашению абхазской стороны. Хочу еще раз, пользуясь сегодняшним случаем, выразить благодарность всем тем, кто принимал в этом участие. И сегодня мы прекрасно знаем, что наши российские коллеги уже принимают пациентов. Вот буквально короткое время назад, до интервью, я общался с командиром госпиталя, с руководителем. Значит, 21 человек находится на территории госпиталя, больные, из них 2 человека в условиях реанимационного отделения. Мы в плотном взаимодействии с руководством госпиталя. Какие-то вопросы, которые экстренные, мы решаем, несмотря на время суток. Круглосуточно мы на связи. Есть вопросы по кислороду, есть вопросы по лабораторному оснащению, которые мы проговаривали, потому что мы сами предоставляем им кислород, подвозим кислород. В этом плане работа ведется. Насколько вообще разгрузит работу наших медиков, вообще медучреждений? Ну, вы прекрасно понимаете, я уже неоднократно говорил, что за 1,5 года работы в таком сложном режиме в борьбе с коронавирусной инфекцией, медицинские работники, они тоже имеют просто, поймите, вот просто по-человечески к вам обращаюсь, человеческий ресурс. А увидеть да, псо. Понимаете? 1,5 года наши коллеги, врачи, медсестры, санитарки, все медицинское сообщество находится в жесточайшем перегрузе. И те пиковые, я повторяюсь, пиковые нагрузки, которые мы проходили в июле месяце, это были очень сложные нагрузки. Эти нагрузки были не только в Абхазии, это и в Российской Федерации, и во всем мире. Сейчас очень сложная была ситуация. Поэтому, когда приехал российский военный госпиталь, конечно, разгрузит наши отделения, и ЦРБ, и Гудаутский ковидный госпиталь. Но будем уже по мере поступления больных, мы логистику уже проговорили, обсудили, поэтому идет плановая, спокойная загрузка госпиталя Минобороны Российской Федерации, расквартированного в Абхазии. Еще хочу пояснить по поводу Айтара. Часть территории Айтара полностью изолирована, где располагается ковидный госпиталь. До начала учебного года осталось совсем немного. Сегодняшняя ситуация позволяет начать учебный процесс в республике? Мы несколько дней назад общались с Министерством образования и просвещения Республики Абхазия. Эту ситуацию также мы проговаривали с премьер-министром Александром Золотинсковичем. На следующую неделю, на начало недели Александром Золотинсковичем назначено рабочее совещание, где буду присутствовать я и руководитель Минобра. Поэтому сегодня мы готовим сводку по заболеваемости, мы отслеживаем динамику, рост или спад. Мы всю эту справочку руководству страны дадим, выскажем свои пожелания. И я думаю, что в понедельник, максимум во вторник, во время совещания будет принято окончательное решение по школе, когда наши детишки пойдут в наши школы. Эдуард Иванович, скажите, пожалуйста, необходимо ли на данный период времени позвать наших коллег, наших абхазов, которые проживают за рубежом, для того, чтобы поддержать наши медучреждения? Мы предполагали в конце июня, в середине, вернее, июня, что будут пиковые нагрузки, и мы к этому готовились. Я написал письмо, ну вот, допустим, конкретный пример. Я написал письмо в одно лечебное учреждение, где работает наш коллега, инфекционист, и получил письмо такого содержания, ответ, что, учитывая сложную эпидемиологическую обстановку, мы не можем командировать сюда такого-то, такого-то специалиста. Но хочу вам пояснить, этот специалист приехал, взяв отпуск, и работал и помогал здесь в лечении наших граждан в одном из ковидных центров. Но поэтому мы с пониманием относимся к Российской Федерации, к тому, что у них тоже большая пиковая нагрузка, большие сложности, и мы все прекрасно понимаем. Сейчас спасибо, и военный российский госпиталь приехал, и я думаю, что сейчас мы уже
будем чуть-чуть переформатироваться в этом плане. И еще хотелось бы сказать, по поручению президента из средств, выделенных Азретом Совменом, будут закуплены 2 автомобиля линейных для скорой медицинской помощи. Также они уже закуплены и на следующей неделе, ну или максимум в течение 10 дней, они будут доставлены в Республику Абхазия. Они сейчас находятся в стадии комплектования. Вот. Также благодаря Аслану Георгиевичу Бжане и переговорам с Чеченской Республикой, Адам Султанович Делимханов, когда встречались Аслан Георгиевич и Адам Султанович Делимханов на территории Пицунды, сейчас в дар придут еще 2 машины скорой медицинской помощи. Еще будет передана 1 машина, реанимобиль класса С, Volkswagen Crafter. Это максимальная комплектация реанимобиля благодаря договоренностям нашего президента и господина Савиди. Минздрав и СЭС подготовили свое заключение для того, чтобы окончательно выбрать место для размещения, для строительства республиканской детской больницы новой. Да, вы все прекрасно знаете, что не так давно мы выезжали с рабочей поездкой на территорию нашей республиканской больницы, где будет размещаться на отдельном участке территории республиканской больницы новая детская республиканская больница. Значит, все соответствующие документы с нашей стороны находятся в работе. Совместно с Министерством экономики Республики Абхазия эти документы в скором времени будут подходить к завершающему этапу. Завершая разговор, хотела бы спросить, чего вы ожидаете, когда пройдут пиковые нагрузки? Я вам так отвечу. Все будет зависеть от того, как наши граждане будут соблюдать все рекомендации, которые мы говорим, которые руководство страны в виде ограничительных мер указывает к исполнению. Если все эти меры будут исполняться, тогда у нас ситуация исправится. Если мы будем нарушать эти рекомендации, если мы будем не слушаться друг друга и делать вот эти вещи, о которых я говорил, недопустимые, тогда какие бы жесткие меры не были, ничего не изменится. Поэтому нужно, опять-таки, обращаясь к нашим гражданам, соблюдать все эти рекомендации. Это же не просто так, мы уже в очередной раз говорим. И из красной зоны наши коллеги обращаются, и просто в режиме общения мы это говорим. Пожалуйста, соблюдайте все рекомендации для того, чтобы спасти всех граждан, спасти детей, взрослое население. Вы видите, какая тенденция у нас в стране за последние месяцы развивалась. Это очень непростая и сложная ситуация. Мы одни врачи, вот просто я вам неоднократно уже говорил, с этим не справимся. Нам нужна поддержка нашего общества, чтобы они помогали, донесли эту информацию всеми. Прошу еще раз. Соблюдать все рекомендации, это очень важно.